Вами муздрай сьогодні у випуску дивний стайл з міста на букву Х. У Хмельницькому карман отож не перемикайся. Слухай репхіти разом з нами. Карман безпрецедентне явище у світі музики. Хто б міг подумати, що двоє молодих хлопців з Хмельницького, які взялися за написання треків під біт, піднімуться до рівня справжніх професіоналів та зірвуть лаври сучасної рекультури. був 2009 дев'ятий. 2009 год. В коллективе, ну вообще коллектив был создан с отдельных исполнителей. Там вот, Лакс, допустим, был сейчас одним парнем в одном коллективе, я с вторым в другом. Вот мы начали там созваниваться, писать сначала там какие-то совместные песни. А потім вирішили писати весі молоді, талановиті та амбіціозні. Артем Фонарь та Максим ТТ – Вони ж основний склад гурту Карман ще з 16 років репом захоплюється Артем, тому й не дивно, що з Максимом познайомився на реп-фестивалі Голоси з кварталів. Саме тоді з'являється Карман. Це названня ну просто появилось ні Появилось е, у нас не означали ні одкуда, да і в тамутми дорогу не знали. відповіді на вопрос. Но одна девочка когда-то, когда увидела нашу афишу, спросила тоже, -то, а как появилась эта группа? И вот она вот посмотрела карман, а в начале, ну то есть в середине слова есть арки и типа MA. Она говорит, ну я понимаю, что Артём и Максим. И я такой, опа, все, это мулька. Я говорю, да, вот типа... Карман, он всегда вот. полный, за словом, в карман не полезен. Проте перша спільна композиція реперів ще не була карманівською. Пісня написана до створення гурту. Перша взагалі у нас була... Ми з Максимом ще не, не було в групі, нічого це класика називалася. У нас був, ну, коли розставалися з дівчиною – це були особі переживання. Ну, і от у нього така ситуація служилася. У мене така от, ми прийшли, і це внутрішні сльози. На бумагу досі записали. Все, це була перша пісня. Ну, зараз ми такого не пишемо, сейчас, в принципі, проти цього. Ну, Не квакать там, нічого. Аби не втратити творчість, слова пісень, репери завжди пишуть самостійно. Музика може бути чиєю завгодно, а от слова пишуть виключно самі. В репі йде мінус. Музика, яка пишеться автором музики, тобі це може бути я, може бути, хто-ли другий. Хто -хто может быть Артем, может быть неизвестный автор. Мы берем музыку за основу и потом уже на музыку мы ложим песню. Да, придумываем тему сначала. Ну вот, допустим, есть у нас музыка, придумали тему, там изначально припев. Припев там придумали, все, классный припев, все. И вот от этого припева мы можем писать текста даже там, я где-то у себя дома, там, Макс где у себя дома. И, ну, в основном каждый сам себе пишет куплет о своем. То есть есть общая тема, и каждый ее... Как эту тему видеть, сдавает. так это, и пишет. Все, да, пришли. Каждый прочитал, сказал, да, это круто. Ну. Либо это не круто, надо что-то поменять. Да, да? Поменяли, общими силами записали, выпустили. Что-то кверху, что-то книзем. Наши лица не слить в Инстаграм. На 9.9 по району крю. Эти места. Что так верху, что так низом Наши лица не слить в инстаграм На 99 по району крю Эти места не покажет ютюб Бесконечность автострад была как бальзам Какого ху... Твой ксенон, ксенон светит в глаза нам Не меняли адреса, не верили в спам Что СМИ передавал по всем каналам Как вернуть гадать тем, кто отсидел и вышел Прокурору наплевать, а кто-то прыгнет с крыши. Характер черным по белому вышит это трое Слова только мы. Только. Э -э Макс в основе там 90%, 80%, пишет Макс. Э -э просто у нас есть еще друзья, которые тоже пишут. Ну там, мейкеры, да, называются. Они тоже пишут. Мы ну, иногда вот там позаимствуем их там. Можно у тебя там взять, да, конечно, там не просто берите. Но в основном музыка и слова только наши слова, ну не только наши. Ну, то есть, вообще, вот у нас есть там ребята, не знаю, может скажу лишнее привет этим ребятам, кстати, которым э, мы, мы, пишем там текста на заказ, да, то есть вот он говорит, я хочу песню на заказ, хочу текст, там, все, мы пишем. Ну, если бы мне кто-то писал, как я бы не хотел да. Ну, как, как, ну, тут как я мог... теряется творчество, то, сам себе не пишешь даже элементарных слов, то какой-то тогда исполнитель. Тем более, ну, это попса уже идет. Тебе купили песню, ты спел, и вот ты звезда. Плюс хто може залізти в голову да, і написати то, що ти, от, нас, хотів би. Рідні проспект Миру та Козацька, хмельничани та гості міста, сірий побут, що так глибоко в'ївся в життя кожного з нас. Про все це йдеться у піснях Карману. Репери підкреслюють, головне в написанні пісні то емоції, і незалежно які вони позитивні чи негативні. Наші пісні про вулицю, про місто, про любов. про, девушки, обитателей этого, да, города. про обитателей этого города. Про этого города. то есть все насущное. Да, Быт. Многое там влияет эмоции. Если, допустим, вот что-то произошло. Плохие в... такие как... хорошие. Да, такие хорошие. Если что-то произошло, у тебя там. И ненависть. Да. Вот что произошло у тебя какое-то там, да, и ты сразу вот э, можешь написать там, буквально за, за 5 минут написать, вот оно ступает. Вот. А иногда просто, ну, вот говорим, вот надо написать, вот, давай там напишем если про город наш, к примеру. Потому, потому что, что надо. Да, потому надо, потому что как бы, хмельнич... это же хмельничане, мы хмельничане, им интересно будет послушать. Ну и нам, естественно, написать про какие-то дворы, названия каких-то магазинов, э, улиц, которые, ну, знает каждый. Я туда послушал там вот улица там казачья, да, казачий привет. привет. Это проспект мира. Да, проспект мира, казачий. Послушал, о, я тоже вот там с проспекта мира, классно. Ну, в таком плане. Ну, а в песнях там ну, больше там, не знаю, ну какой-то, наверное, больше какая то серость там, в нашей жизни. Это да, серый, там, кто-то, ну или наоборот, какой то там вот, повеселиться, там. ну у нас тематика просто, если вот слушать там целый альбом наш, да, то она ну вся разная. Тут мы пишем что-то одно, а тут вроде уже какие-то другие. Практично все песни гурту російськомовні, проте про реп рэп и рэп на російській мове, то абсолютно разные вещи. Лично вот, ну мое мнение нету, ну там нет какого там принципа, как доносить Головне, коли ти чоловік на языке, ты Более как розвиваєш. Бы, у нас э, не русский реп, у нас реп на русский. Это реп. А реп у нас то український. Зробити якісно. Ось що найважливіше та найважче у творчій діяльності реперів. Кармано це вдається. Гурт розвивається і кожен новий трек значно кращий за попередній. Зробити качество, мабуть, це потрудняє всього. Це моя задача. Чтобы песня слушалась классно и в наушниках, и в машине, и, и на концерте. И у соседа. Так мы делаем спорта. все сами, полностью сведения, мастеринг. Мы делаем сами, на своей студии. Нам никто не помогает, мы никому не платим деньги за это. Мы делаем все. Чисто на инициативе своей. Ну да, вот в этом плане тяжело. В этом тяжело. Да. Все приходится там, ну. Песня Я может сам... написаться за день, а сводиться и мастериться там еще месяц или там, полгода. Дорабатывать. А потом через месяц начинается сомнение, а вот хорошая эта песня. Ну, настолько да. она уже тебе надоедает. Ну, как бы только вот... Да, Реп як особлива ідеологія життя. Карман вже не уявляє себе без улюбленої справи. То не просто хобі, чи якесь миттєве захоплення, то значно більше. То є саме життя. Воно якось то так ну появилось, що там модне течення. мабуть. ми просто росли на таких і як емінен, там доктор Драйв, Децл, то же там каста там каста починали. Всі починалась с репа. Ну и все там послу, ну как лично вот я за себя там слушал и переписывал там их тексты, там читал их. Там прикольно. Это ну как это не просто слова, это не просто так вот там. Ну, это не ребячество, скажем так. Ну это как-то вот я даже не знаю, как это объяснить, то есть. Если э... Это была игра какая-то, это, это бы прошло за Через да. год, А когда она уже длится, там напряжение там 6 лет. Трудности там. И... Всякая да. Было. была в подвале, грубо говоря, потом вылезли уже чуть-чуть выше в цоколь. Цоколь потом да. Еще да, после взрослого... цоколя вылезли там над асфальтом на пару метров и уже как-то. Ну, скажем, под... ну. Но... Це интересно. А по чому інтересно? Якщо вот, ну допустимо, вот час там нясь да? ну пусть там є трудности з концертами, там со всем этим, но Он, он у меня есть. А если у меня его не будет? ну типу, що вот, мені тоді делать? У їх піснях рідне міністо, рідні райони, близькі та друзі. Не оминули осторонь творчість колективу і останні події в Україні. Слава Україні! Героям слава! Вічна пам'ять тим, хто загинув у тих лавах. Вірю, знаю, герої не вмирають, вони досі поруч з нами закривають нас щитами. Сумнівів немає в тому, що Небесна Сотня захищала все те, що заповів Господь нам. У серцях відвага на противагу кулі. Пекельні пси стріляють, людяні забули. Тисячших планах навірно дописать вот альбом, который ми сейчас уже практически закончили написання, і зараз будем записувати посеред. снять несколько клипов, потому что клипа у нас есть один, да, но он такой, ну, как детям не покажешь. У нас состоит... с этим всегда было трудно. Мы много материала снимали, но мало что из этого Дело реально выплыло дел, в клип, да. смонтировалось и был готов какой-то материал. А сейчас а, работа над да. уже сказали, работа да. над другом, который, ну, по нашему мнению, очень вырос в уровне. Для, ну, для себя. Ми вот, вот, Ну, читаємо так всегда. Это я, ты ты я, я не Я, Я не можу дискуссию моє И первая настолько хуже, ніж последнє. Це добре, в принципі, є рост, є постріляння. Гурт поважає та цінує свого слухача. Молоді, свідомі та впевнені у собі люди. Саме молоді слухацькою аудиторією карманом. Вдумчивий, мабуть, э, слушателі. Внимательный к качеству нашему, к деталям, ну такой как-то вот, он впитывает все, что мы, мы ему хотим донести. Он все это понимает. А как зажечь? Мы бы сами хотели, наверное, знать да. ответ на этот вопрос. Мы просто делаем то, что, то, что делаем и как-то получается. Терпение, э -э, дожидаться наших песен, понимание, э -э, что мы работаем над этими песнями, и вот э -э, там не писать через каждую неделю, когда уже, когда там. Э -э, ну, естественно, что не забывали нас, не бегайте по другим пабликам, слушайте только нас. І ще одне, обов'язково приходьте на концерти, не жалійте коштів, не відкладайте на потім. Інвестуйте у свій розвиток, живіть емоціями і живіть яскраво. Е, вибивайте чаще, час, не сидіть на лавках, не пейте алкоголь, придійте, заплатіть ці деньги за вход, послухайте трезво, хорошу музику, е, приходіте з девушкою, пусть у нього останні впечатления у вас. Дороже. Вот я могу по себе сказать, я всегда жалел денег на концерты, как-то так получалось, что ну просто как-то не хватало денег на концерты. И к нам приезжал Весвейн, ну не раз, Кузьма приезжал, и я ну, как бы проходил мимо, и вроде были какие-то там деньги, можно было пойти, ну там последнее отдать, но как-то все не попадало. И когда человека не стало, ты осознаешь, что эти деньги – это вообще копейки. Ты мог отдать намного больше, чтобы услышать хотя бы раз его концерт полный. Себе на всю жизнь оставить память. память. У наступному випуску інструментальний рок до Хмельницького завітає львівський гурт Рококо. Отож, не пропусти, слухай якісну музику разом з нами.